Он улыбался так, будто уже выиграл. В зале повисла тишина, когда миллионер слегка наклонился вперед, посмотрел на скромно одетого мужчину напротив и неожиданно задал вопрос на чистом арабском. Не просто фразу, сложный, вычурный оборот, которым обычно пользуются только образованные шейхи и профессора. В его взгляде было все – превосходство, насмешка и уверенность, что сейчас он унизит человека публично. Он даже не сомневался, ответа не будет. Или будет жалкое молчание. Но уже через несколько секунд произошло то, что навсегда изменило жизни обоих. И прежде чем мы продолжим, поддержите этот канал лайком и подпиской. Впереди история, которая докажет, что настоящая сила часто скрыта там, где ее меньше всего ожидают. Это был благотворительный вечер в одном из самых дорогих отелей города. Хрустальные люстры, мягкий свет, официанты в безупречно выглаженных костюмах и люди, привыкшие измерять мир цифрами на банковских счетах. Главным гостем был Роман Вершинин, миллионер, инвестор, человек, который любил подчеркивать, что всего добился сам. Он часто рассказывал, как начинал с нуля, как никто в него не верил и как теперь он может позволить себе все. Для него подобные вечеры были не про благотворительность, а про подтверждение статуса. По залу ходил еще один человек, тихий, почти незаметный. Его звали Самир. Он работал переводчиком в небольшой некоммерческой организации, помогал мигрантам и беженцам с документами. Его пригласили сюда случайно. Один из организаторов знал, что Самир свободно говорит на нескольких языках и попросил помочь, если вдруг понадобится перевод. Самир чувствовал себя неуютно среди дорогих костюмов и громкого смеха, но он привык быть человеком на заднем плане. Когда началась неформальная часть вечера, Роман заметил Самира. Его внимание привлекла простая одежда и спокойный взгляд. Вершинин любил подобные моменты, находить того, кто выбивается из общей картины, и проверять его на прочность. Он подошел с бокалом вина, улыбнулся и завел разговор. Сначала все было вежливо. «Откуда вы, чем занимаетесь?» Самир отвечал спокойно, без попытки понравиться. И вот тогда Роман решил поиграть. Он знал, что Самир родом из страны Ближнего Востока, и вдруг, не предупреждая, задал тот самый вопрос на арабском. Сложный, с намеком на философию и религию, сформулированный так, чтобы любой, кто знает язык поверхностно, сразу выдал себя. Несколько человек вокруг притихли. Кто-то улыбался, ожидая неловкой паузы. Самир не ответил сразу. Он посмотрел на Романа, и в этом взгляде не было ни страха, ни растерянности. Было что-то другое, воспоминание. Он глубоко вдохнул и начал говорить. Его арабский был не просто правильным, он был живым, глубоким, с редкими оборотами, которые используют люди, выросшие на классической литературе. Он не просто ответил на вопрос, он развернул его, добавил цитату древнего мыслителя и закончил мыслью о том, что истинное богатство — это ответственность. В зале стало настолько тихо, что было слышно, как кто-то поставил бокал на стол. Улыбка Романа исчезла. Он смотрел на Самира, не моргая. Это был не тот сценарий. Он хотел показать превосходство, а получил урок. Впервые за долгое время он не знал, что сказать. Но история не закончилась на этом. Роман попытался вернуть контроль, задавая еще вопросы о работе, о жизни, о деньгах. И с каждым ответом Самир открывался не как бедный переводчик, а как человек с тяжелым прошлым. Он рассказал, как потерял дом из-за войны, как перевозил младшую сестру через границу, как работал по ночам, чтобы днем учиться. Он говорил просто, без жалоб, но каждое слово било точно в сердце. Роман слушал и постепенно понимал, что перед ним человек, который прошел через испытания, о которых он сам читал только в новостях. Деньги, которыми он так гордился, вдруг показались ему чем-то хрупким. Он вспомнил, как когда-то тоже боялся потерять все, но давно забыл это чувство. В конце вечера Роман подошел к Самиру уже без бокала, без показной улыбки. Он извинился. Не громко, не напоказ, искренне. А потом предложил помощь, финансирование проекта, поддержку организации, работу.
Самир поблагодарил, но сказал, что примет помощь только если она пойдет тем, кто в ней нуждается больше всего. Прошло несколько месяцев. Благотворительный фонд Романа действительно изменился. Он стал чаще бывать не на сцене, а за кулисами, общаться с людьми, слушать. Самир продолжил свою работу, но теперь у него было больше возможностей помогать другим. Их встреча стала для обоих точкой перелома. Иногда один вопрос, заданный желанием унизить, может обернуться ответом, который меняет все. Эта история напоминает нам: никогда не судите человека по одежде, статусу или молчанию. За ним может скрываться целый мир, полный боли, силы и мудрости. Если эта история заставила вас задуматься, обязательно поставьте лайк и подпишитесь на канал. Здесь мы рассказываем истории, которые вдохновляют и напоминают, что настоящая ценность в человечности, а не в миллионах.